Да нет, Коля, и всем я все, я оценил ваше настроение. Воля, заплати не, за электроэнергию. А, не было бы этого колонок, если бы показалось свой показ лечильника, заплатили, и все, вас бы никто не трогал. Все было бы нормально, и нормально мирно и гладко, если бы меня вот с этого крыльца не скинули 29 ноября прошлого года. Это отношение. это отношение скидывать людей с крыльца. Іли ти не скидав, Коля. Чому ти, ти за електроенергію не платиш? За що ви хору визвоють, поліцію. Так що до сих пор тяжко. Я не закинути, а вас ніхто не лічить. Це ваша повиска, що приходила? приходили. Вже не надо виздорови, по молодинку я я сонцем. Видно, водні процедури дали на колі ще по утрам. Вы, вы понимаете людей. Вы сказали а же позорище. вам тысячи раз. Позорище. Позорище, позорище это вы. Вы, вы просто серьезно, вы, не так не вы не такое вы позорище. Не Ира, не ты же не будешь? Когда, Когда был? Так, был? Юрий Михайлович, мы можем уже да, разойти? Да, да. Ну, я вас не вас спрашиваю. Не вы, вы голова я еще, я пока правления. Ну, что, голова? Мне голова нужна. А, вам голова. Да. Своей нет, что за нее нужна. Я никого не тримаю. Опа, нет. Все, тогда пойдем. Дякуємо, що прийшли підтримати. Ви бачите, вони змочили. Наша думка така, ми треба варити воду якусь на користуєшся. Чому не платиш <воритет> за електроенергію? Можна подивитись докази. Чому не платиш за електроенергію? Насудdiamine, дайте докази, <плати> що ви там насчитали Комісії Дайте. Ти ти чому не платиш? Чому і не платиш за електроенергію? А чому орнату тему, Сергійович? Чому ти не платиш? Спортить нервну систему. Туда ка нам ні, да? Чо на конст

не обращайте внимания. Они же на нас не обращают внимания. А почему у нас нету расчетного счета? Почему так, люди должны ехать, сет, ездить откуда неизвестно и платить о, в эту контору? А Дайте расчетный счет, решали, мы заплатим, цилиндре, пришлем за квитанцию. Коля, заплати хоть как-нибудь, Я же как ответ... говорю... Это все, что вас держит, чтобы заплатить? Ну на самом деле это, это право, вас. это вообще позиция. Это вот это я с вами говорю. Позиция за наши роты. позиции? Мы не по, по Раба, за наши Заряжать фотоаппарат, снимать нас, а потом ходить и в суд на нас. И рассказывать, что тут монстры какие. то откуда у вас такая информация? Расскажите людям. Откуда у вас такая информация? Я знал спилку у вас. Да вышел? Расскажите. Сделайте официальный зап а потом огласите для всех. Хорошо? Заплати за электроэнергию. Знаю, вот заплатишь, да, и будешь да, слово, рассказывать да, все, что хочешь. заплати за электроэнергию. Я буду не живи за наш рахунок. Пока не заплачу, я буду молчать. Да? да? А ты что, какие ты имеешь право? Ты у товариства а? живешь. Так я прав не да, имею, я свежести. здесь никто. -майд. Все, все одинаковые Вообще, как он мне заявил, говорит, ты здесь а никто. никто. Говорил нет. такое? Так. Все, Юж. Я а -а -а -а. еще я раз выставлю это. это это, Вы это выставлю. видео, Вы выставлю. Манец. Говорит, ты здесь никто а -а -а. указ. Из крыльца потом я меня хера. спрашиваю, Почему я за свет плачу, а ты нет? Ты лучше меня. Я сдавал раз. Лучше меня. Я один раз приносил. Два. Заплатили. Три не взяли. Показать показы лечильника и заплатить за свет. И все все, Сам, Сам да, личный. Вы, вы меня дрожь. обвинили в краже. Мы докажите. Мы докажите. Мы докажите. Что ну, заплати, докажите, по заплати за, за электроэнергию. Хорошо. Ну, ты не використаю, не використаю, не використаю. Доказы у вас есть доказы? Да? Что ваши показания, наши показания должны какие сойти Какие показания? Лечит, ты покажи да. лечильник свой. И показания с чего ваших от, соседей, отсчет которые вести? платят за свет, а вы нет. Есть ты 9 месяцев, до да да чего раз, ты раз, доводишь? А потом и докажите, да, что, что я столько потратил. Брали, зафиксированные мы мы ну, не зафиксированные последние показания. Ты же не пускаешь до этого. Покажи лечильник. Чего вы добиваетесь? Что нас со света отключили вообще? Комиссия будет, Юрий Михайлович? Ты далее снимаешь, шановный? Да, да капец. Это... Треба я, я ухожу, Инна Николаевна. Все. это на ново, Я ухожу. Мне надоело это все. Инна Николаевна, я ушел. Понимаю. Да.